Веселые мелодии. День президента. Снег летит и кружит, мое сердце поет. Мы любим этот день, когда тот праздник настает. Вы знаете, о чем я говорю? День президента! День президента мы славим опять, тех, кого вся страна шла выбирать. Авраам Линкольн и Джордж Вашингтон, Томас Джефферсон и Алек Болдуин. Славен путь Оскар де ла Хойя, он врезал британцам, и за нас друг с тобою звездно-полосатый флаг. Президент Уэсли Снайпс вверх вот так. Чарльз Нельсон Рейли выиграл войну, подсобил Тор могучий в том деле ему. Ах, трудно было, чуть не потеряв Манилу, но, к счастью, помог милый президент Годзилла. Спасибо, президент Годзилла. Страна моя, цвети, прекрасен мистер Ти и миссис Ти. Садеев много так, как президент наш Спартак, что вырубал леса, чтоб у нас была туалетная бумага. Правда, она очень мягкая. А еще нельзя не вспомнить одного из наших величайших президентов, президента Джонсона. О, нет-нет, это не он. Нет-нет, простите, это тоже не он. А вот он! Так славен будь, бесстрашный лидер, как Гаррисон Форд, с ним убойный Дерек Джитер. Мы помним тебя, президент Пачино, боролся ты валама с Робертом Де Ниро. Честь и хвала, кружимся в танце, с ними первая леди Скарлетт Йоханссон. День президента! О боже, у меня получилось точно, как у президента Кристины Агилеры. С ума сойти!